поверг народ врагов и изгоев, обрел свободу на века, победы вписаны строка, и славит стих былых героев. И поднималась Русь с колен, в руках с иконы перед битвой, благословленная молитвой под звон грядущих перемен. Деревни, села, города с поклоном русскому народу сегодня празднуют свободу и день единства навсегда. Вместе жить, работать, строить, сеять хлеб, растить детей, созидать, любить и спорить, охранять покой людей.